Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда. Располагайся поудобнее. Расслабься и слушай. Мы продолжаем читать поэму Алишера Наваи «Фархат и Ширин». Глава 49. Смерть Фархата. Приступ безумия. Фархат падает на камни и разбивается. Прощание с жизнью. Фархат передает ветерку свои предсмертные просьбы. Последний вздох. Скорбь и гнев животных и зверей. Перо в одежду скорби облачаясь, о скорби повествует в этот час. Степей небытия добычей став, так от меча коварства пострадал. Фархат был ранен в сердце. Нет, оно все было пополам рассечено. Он, ослабев, упал, пытался встать, но, приподнявшись, падал он опять. Не видя ничего перед собой, на светлый мир глядел он, как слепой. На жестком камне лежа он вопил и в судорогах позвонки дробил. И так он бился в твердый камень лбом, чуть камень не разбил на месте том. Струил потоки слез последний раз он от своих уже незрячих глаз. С нечетных ран повязки он срывал, весь хлопок в алой краске посрывал, и хлопок алый разбросал вокруг. Смотри, тюльпаны испещрили луг. Кричал он, раны обнажая, вот откройся жизни выход, смерти вход. Его терзала смертная тоска, и покидали сил живых войска. Огня его печали черный дым клубился тучи бедствия над ним. И тучи, как меньшну, скорбя о нем, сама кровавым плакала дождем. Он весь в кровоточащих ранах был, как если бы весь в розах ордяных был. Кровь капала на камни вкруг него, олела лепестками вкруг него, как осыпь роз. Нет, вид кровавых брызг был россыпью пурпурных жгучих искр. Фархат кричал: «О, смерть моя, приди! О, небо золотое, пощади! Разбей мне голову скорей! Она мне ни на что отныне не нужна! В мои глаза вонзи свое копье, смотреть им не придется на нее. Язык не отсеки своим мечом, с кем говорить я буду и о чем. Дыхание моего заткни трубу, о ком вздыхать, когда Ширин в гробу. Переломай мне ноги, все равно ходить к Ширин уже не суждено. Нет жизни вновь, не разжигай во мне, я не согласен снова жить в огне. Одним ударом грудь мне рассеки, и сердце вынь, и разруби в куски. Отныне с ним уже не связан я, отдай меня во власть небытия. Делила горе ты со мной, любовь, свою тебе я завещаю кровь. Печаль разлуки, Бог, судья тебе, ты все взяла, все отдал я тебе. Теперь меня на волю отпусти, дай плоти в прах рассыпаться, прости. О, слезы в лицо мое зажгли, спасибо, сделали вы
вся в душу меня. О ты мой вздох, вручи ее, моей любимый вздох. Со степью он прощался, степь, о степь, с меня уже упала жизни цепь. Себя ты распростерла вширь и вдаль, что побегал скорбящий в мире вдаль. Страдальцев друг, отверженных оплот, тебе доставил многое хлопот. Твой день бывало в ночь я превращал, так пыль вздымал и немо обращал. Тебя испоросил следами я, всю затопил тебя слезами я. Прости, страдала часто от меня, избавишься сейчас ты от меня. Степь огорчилась, ворот разодрав, посыпав черным прахом зелень трав. А горе Фархат свой посылал привет, уперся в небо мощный твой хребет, приют больным, подножие твое, но сердце, как тревожил я твое, как мучила тебя моя кирка, но ты могучая была кратка. За что навлек я на тебя позор, зачем с тобой завел неправый спор? Я был жесток, а ты была добра, в мой смертный час прости меня, гора. И гору опечалив до глубин, гранит ее он превратил в рубин. И руки, простирая в небосвод, взывал он: умираю, небосвод, грабитель, притеснитель мой, внемли, в последний раз кричу тебе с земли. Хотя насилие гнет обычай твой, а я был предан верности святой. Хотя всю жизнь меня ты угнетал, прости, и сам ты от меня страдал, пыль я вздымал, и ты был запылен, был вздохами моими опален, а скорби дым, которым я дымил, сияние солнца твоего затмил. Не золото, вся россыпь звезд твоих, то искры от костра скорбей моих. Еще один последний вздох издам, и завершится счет твоим звездам. А от меня не станет и следа, мой прах развеет ветром, не беда. Но если плоть и превратится в прах, чтоб мелкой пылью странствовать в мирах, пусть эта пыль тебя не огорчит и помыслов твоих не омрачит. Или лучше так, раз я с земли исчез, пускай сотрусь и в памяти небес. А небосвод над ним уже пылал, и тот огонь в его душе пылал, и стал бродить в тоске смертельный он, смертельную печалью угнетен, и на свою кирку направил взгляд, и с ней прощаясь, так сказал Фархат: о ты, моя помощница в труде, моя рабыня и мой друг в нужде, я и тебе доставил много мук, не выпуская день и ночь из рук. Я с двух концов испытывал тебя, тобой гранит, и так долбя. Страдала ты, но как тверда была, как ты вынослива всегда была, из-за тебя болит душа моя, многострадальная тиша моя. Простите гнет мой, я отныне вам свободу и покой навеки дам. И застонали тут кирка с тишой, как люди стонут от беды большой, и головами бились о гранит. Скал не рубить нам, не тесать нам плит, как дети за кушак отцовский, так они цеплялись
за его кушак. И плакали в долине и в горах, все рассечем, уйдем с тобою в прах. Летела птица ли, проходил ли зверь, Фархад к ним слово обращал теперь. Товарищи мои, мои друзья, навеки с вами разлучаюсь я, как братьев, как единоверцев вас. Я так любил всем сердцем вас. Предательство, двуличие, ханжество, вот вечное людское естество. Вы прямодушны, честны, все верны, природой из любви сотворены. Сдружились вы в скитаниях со мной, братались вы в страданиях со мной, разлуки боль с родной стороною мне, в чужой вы облегчали стороне. Родных вы заменяли мне друзей, вы были свитой преданной моей. Куда бы я ни направлял стопы, не уклонялись вы с моей тропы. И сколько ни стонал, ни плакал я, ни разу не видал, однако я, чтоб тяготился кто-нибудь из вас моей тоской докучливой хоть раз. Обязан всем вам очень многим я, четвероногие мои друзья. И вам, пернатым, кто в палящий зной крылатым кровом реял надо мной, всем вам я благодарность приношу, у всех у вас прощения прошу. Он горькими слезами залился, а звери, возвышая голоса, завыли, ущемленные тоской на беспритворство. Не как род людской, так непритворно люди, может быть, в день воскресения мертвых будут выть. Когда зверям он высказал хвалу, то смертный час пустил в него стрелу. Он видел, что его конец пришел, теперь на ум ему отец пришел. А вспомнив об отце, он вспомнил мать, и руки стал в отчаянии ломать, а смерть, скорее душу отними, меня хоть этой пыткой не томи. Ужель страданий мало мне других, что в смертный час я вспомнил и о них? Да, ты коварством вечен, небосвод, о, как ты бессердечен, небосвод. Так не ведется ведь у палачей, чтоб одного казнили 100 мечей, чтобы кусочек хлопка сжечь, нужна не молния, лишь искорка одна. Я дотлевал уже, как головня, зачем ты опять разжег меня? Клянусь, будь ты немного хоть добрей, меня бы в прах воткнул ты поскорей. О, кравчий времени, тебе упрек, зачем ты милосердием пренебрег, зачем отраву в чашу подсыпал тому, кто сам навеки засыпал. Каким быть надо злобным палачом, чтоб даже мертвеца рубить мечом. И обратился к ветерку Фархад. О, ветерок, не знающий преград, во имя Бога, взвейся, слетай в мой милый край, в далекий мой Китай, и прах моей отчизны поцелуй, но старого отца не разволнуй. Ему не сразу истину открой, речь поведи сначала стороной, потом скажи: твой сын, страдалец сын, твой заблудившийся скиталец сын, он кровь твоя и кость твоя и плоть, дар, коим одарил тебя Господь, в раскаянии, в мучениях погиб, без твоего прощения погиб. О, как была судьба коварна с ним, как был он ею днем за днем гоним.
шах Парвиз Хасров, злодей, чародей, хитрец из хитрецов, Хасров Парвиз, его заклятый враг, преследовал его за шагом шаг. С таким врагом будь честен, враг, и прям, Фархад бы рассчитаться мог и сам. Но крив ты путь, обычай лжи исправ, Хасров его осилил в прах поправ. У нечестивца говорить к чему? Возмездие — один ответ ему. И потому скажи, просил Фархад, храбрец Бахрам, мой друг, молочный брат пусть войско соберет, и пусть сюда придет он для кровавого суда. Пусть кровь мою с Хасрова спросит он, и голову с него да сбросит он. И если от огненной весть отец мой шах не в силах будет снесть, и всю беду поймет в единый миг, и вспыхнут все на нем седины вмиг, и в горе ворот растерет он свой, и станет биться обзем головой, и возопит беспомощно старый камнем скорби, сам себе удар он с сердца нанесет, хотя оно и без того разбито уж давно. Не допускай, чтоб он венец разбил, чтоб свой хаканский трон отец разбил. И ты отца утешишь, ветерок, мол, так предначертал Фархад урок. Любовь была предвечности уже предопределена его душе. Был смерти на чужбине обречен, еще в утробе материнской он. А то, что нам Всевышним суждено, то рано или поздно быть должно. Пусть мне сужден безвременный конец, но вечно пусть живет мой шах-отец. Развалится лачуга, не беда, чертогу бы не рухнуть никогда. С засохшую травою примирись, будь вечно зелен, гордый кипарис. И если весть о гибели моей до материнских долетит ушей, и в горе разодравший ворот свой, мать воплем всполошит весь город свой, и обо мне несчастным сокрушаясь, забьется лбом о камень в этот час, и щеки из царапов станет мать в отчаянии седины вырывать и причитать: мой сын, ребенок мой, погибший жертвенный ягненок мой. И если бы воплей ураган сорвал с ее лица, все 9 покрывал, моей тоской над нею задыми, покровом ей да будет пред людьми. Скажи, не убивайся так скорбя, не радовал он никогда тебя, иметь мечтала друга в сыне ты, но плакала и плачешь нынче ты, мечтала о рубине дорогом, а получила рыхлый глиной ком. Просила солнце вечного огонь, горящий уголь приняла в ладонь. В садах все дети веселятся. Ах, я в детстве лишь грустить любил в садах. Я тем несчастней был, чем был взрослей. Я разлучился с родиной моей. С тех пор скитания муки, жребий мой. Огонь разлуки с сыном, жребий твой. Хоть сжег тебя заблудший сын Фархад, прости его, не обрекай на ад. О, ты простишь, но знаю наперед, что смерть твою мне не простит народ. А раз меня народ мой не простит, пусть и умру, все будет жить мой стыд. А если Мульк-Ара и друг Бахрам об участи моей узнают там, сурьмы чернее станут лица их, и киноварью слез
а солнце вечером скорбя в палас ночной закутает себя. И до утра в долинах и в горах горюет головой, зарывшись в прах. И мульк оре, ты скажешь, ветерок, такую кару мне назначил рок, а с небом спора не начнет мудрец, с земли недолговременный жилец. И передай Бахраму, ветерок, от вздохов и от слез велик ли прок. Молочный брат, духовный мой двойник, товарищ верный мой ученик, скорей сюда, с войсками заберись, чтоб отомщение не избег Парвиз. И часу не теряя в пути, спеши, убийцу моего найти спеши. Да отвернется небо от него, и кровь мою потребует от него. Твой путь через Хатаанский край пройдет, скажу, через земной край пройдет. 4 сада встретишь, те сады, где как плеяды розы и плоды. В садах 4 высятся дворца, что строились по замыслу отца. Меня в саду весеннем помяни, слезинку цвета розы урони. Ты вступишь в летний сад, и там пролей слезу о пальме гибели моей. В саду осеннем вспомни о листке, что пожелтел и высох вдалеке. В саду зимы вздох обо мне издай, чтоб именем покрылся зимний рай. Итак, о милый ветерок, шепни великому художнику мани, чья кисть благословенная судьбой Китай навек прославила собой. Скажи ему, художник-чародей, которому нет равных сред людей, ты расписал мои дворцы, они венец искусства твоего мани. В них кистью ты своей запечатлел все, что свершить я в Греции успел. Как в бой с драконом грозным я вступил, как Ахримана духа зла убил, как был сражен железный великан, как взят был Искандаров талисман, как я нашел Сократа наконец, и как меня благословил мудрец. Вот счет великих подвигов моих, и кистью ты увековечил их. Исполни же завет предсмертный мой, со стен изображение те смой. А что не сможешь, соскобли, сотри во всех дворцах снаружи и внутри. Со всех айванов посрывай шелка, сожги, чтоб не осталось ни клочка. Прости мне просьбу страшную мою, всю боль твою, художник, сознаю, но если мне судьба дает взамен души и плоти лишь распад и тлен, и если должен сам исчезнуть я в неведомых мирах небытия, не нужно мне и памяти земной, пусть все мои дела умрут со мной. Так для чего ж красоваться мне подобием бездыханным на стене? И передай Карену, ветерок, Фархаду пригодился твой урок, но твой Фархад, твой ученик погиб. Он много нарубил гранитных глыб, но небосвод не свергнул их потом на голову его густым дождем. Он рушил горы и прославлен был, но сам одной горой расставлен был. И вот о чем, Карен, тебя прошу. Возьми свою кирку, возьми тешу, разбей тот камень, на котором ты резцом изобразил мои черты. Пусть обо мне ни краска, ни гранит, ничто
воспоминания не хранит. О странствующий в мире ветерок, ты пролетаешь вдоль больших дорог, порхаешь по долам и по горам, по многолюдным шумным городам, всем истинным поклонникам любви. О гибели Фархада объяви. О подданные, умер ваш султан, за вас Хасровым в жертву он заклан. В одежды черной скорби облачась, сплотитесь, на Хасрова облачась. Пролейте на него горючий дождь, стрел ненависти вашей жгучий дождь. Сожгите стонами дворец его, престол, венец, а также самого. И передай Шапуру ветерок, преподал миру дружбы ты урок. Свою ты кровь глотал со мной, дружа, отрады не видал со мной, дружа, со мной, дружа, каких не пролил слез, каких печалей ты не перенес, но в дружестве других условий нет, и да не будет до скончания лет. Да наградит тебя за это Бог, свидетель моего завета Бог. Карателем ты силам вражьим стань, и над моей могилей стражем стань. Тут речь его предсмертная глуша, к устам Фархада подошла душа, и вмиг с душой возлюбленной слилась, огнем великих бед воспламенясь. Лахау он поспешил произнести: будь милостелев, ко мне, Господь, прости. На долю скорби, горести невзгод, так много выпало в тот час хлопот, и шум смятения их был так силен, что жителей небес встревожил он. Печаль осиротела, а любовь, что в пламя превращает сердце кровь, на плечи черную кошму надев, во мрак повергла юношей и дев. И звери, видя, что почил навек тот благородно сердный человек, большие слезы пролили из глаз, за упокой души его молясь. Его убийцу, разорвав куски, в себя вонзали когти от тоски. Да если ты не знал, узнай теперь, людей коварных благородней зверь. Эй, кравчий, чару яда мне налей, яд смертоносный мне вина милей. Возлюбленный я верен, как Фархад, и умереть намерен, как Фархад. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания. До следующей встречи.